Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вас приветствует программа Качество жизни, ее ведущий доктор Зайцев. В жизни так случается, что при посещении поликлиники по любому поводу иногда мы узнаем для себя неожиданный и нежелательный, я бы сказал, вердикт доктора. Вдруг у вас обнаруживают хроническое заболевание. Сразу возникает паника и недоумение, как, откуда, почему вдруг у меня хроническое заболевание и что это на всю оставшуюся жизнь. Увы, к сожалению, следует отметить, что любое хроническое заболевание как раз теми характеризуется, что оно продолжается действительно всю жизнь. И самое главное и самое, ну, может быть, нежелательное, что для хронического заболевания... Любой нозологии характерно ее прогрессирование и сопровождается это, как правило, и осложнениями, которые провоцируются рецидивами или обострениями, увы, инвалидизацией и, конечно же, ухудшением самого качества жизни. Человек Трудно э, обслуживать себя, он становится каким-то обузным для своих э, близких и, конечно, утрачивается трудоспособность. И, увы, статистика неумолима за этим обязательно или в какой-то степени чаще всего следуют смертельные исходы. Увы, такова неумолимая статистика. Есть ли выход из этой ситуации? Да, безусловно, альтернативный выход всегда существует. Медицинские работники ставят перед собой да и перед пациентом задачу устранить причины, которые способствуют обострениям хронической патологии, изменить сам, саму ситуацию течения, предотвратить осложнения и, конечно же, не допустить тех самых грозных осложнений, о которых я уже сказал. А что для этого надо? Для этого надо естественно следовать тем указаниям врача, Который всегда предписывает и заинтересован в том, чтобы вы как можно лучше соблюдали эти рекомендации. Нужно ли свыкнуться с тем, что у меня хроническое заболевание и это на всю оставшуюся жизнь? Увы, нужно принять его и так обустроить свою жизнь, чтобы она была как бы в удовольствие, даже при наличии того или иного хронического? заболевания. Сегодня мы поговорим о таком заболевании, довольно распространенном, как сахарный диабет, и э, определимся, что же представляет собой качество жизни при сахарном диабете, как упредить какие-то осложнения, а осложнений при диабете бывает очень много. И я представляю свою собеседницу, это главный внештатный эндокринолог управления охраны здоровья и заведующая эндокринологическим центром Николаевской областной больницы Наталья Юрьевна Ткаченко. Наталья Юрьевна, если вы помните, в этой же студии на протяжении многих лет мы неоднократно, в общем-то, говорили в программе... Беседы с врачом о таком заболевании, как сахарный диабет, рассказывали больные о его признаках и так далее и тому подобное. Вот скажите, как ведущий специалист, скажите, что-то изменилось вот за последние годы? Насколько уменьшился или увеличился контингент людей с впервые выявленным сахарным диабетом? К сожалению, Петр Петрович, за эти годы количество наших пациентов только увеличилось. Это тенденция, которая имеет место во всем мире. Это не только удел Николаевской области. В нашей области каждый год прибавляется где-то половиной тысячи больных с сахарным диабетом. Часть из них соблюдает диету, часть получает таблеточки, а кто-то сразу на инсулинотерапии оказывается. То есть диабет разный, поэтому и подход к тому, как будут протекать заболевания, что ждет пациента, разный. Но, к сожалению, диабет растет во всем мире, и количество пациентов, которые к нам обращаются, увеличивается. Увеличится. Ну вот скажите, пожалуйста, вот опять возвращаемся к истокам. Вот человек испытывает какой-то дискомфорт, он много пьет, у него появляется повышенная жажда, и, как мы говорим, много льет, да? появляется слабость, и он очень, ему сложно даже объяснить, на фоне чего это появляется. И, тем не менее, он благополучно продолжает существовать так как может, в силу своих, как говорится, возможностей, и не обращается к врачу. Вот что же все-таки сегодня нужно сказать нашим пациентам или будущим пациентам, на что они должны все-таки обращать внимание, чтобы ну, не слышать этот вердикт поздно? Я с вами абсолютно согласна. Лучше раньше, чем поздно. Потому как диабет страшен не своими цифрами а тем, какие осложнения, как вы правильно сказали, он потом принесет. Классическая картина сахарного диабета действительно пациент должен ощущать сильную жажду. Это постоянная слабость, это учащенное мучеспускание, это зуд кожных покровов. Но опыт показывает, что меняется течение диабета. Нередкость у нас пациенты, которые обращаются с сахаром 15-17, а клинической картины никакой нет. И поэтому, чтобы выявить сахарный диабет, нужно проверять свой сахар крови. Потому что нередкость, когда сахар крови выявляется абсолютно случайно. Пациент обращается к какому-то врачу с хроническим заболеванием, ну, которая, инфекция, другим, которая да, плохо да. лечится. Uh -huh. Или к стоматологу, когда у него постоянно воспалены десна. Или к дерматологам, потому что какие-то гнойничковые заболевания, которые не поддаются никакому лечению. Проверяется сахар крови, и у пациента находится uh -huh. сахарный диабет. Причем давность сахарного диабета, иногда мы тогда начинаем расспрашивать, как, когда появились первые симптомы, то это может быть и 5, и 10 лет. Причем иногда это люди, у которых в семье есть больные с сахарным диабетом, но вот какой-то подход, это не про меня, и это не должно со мной случиться, ведет к тому, что люди не обращают внимания на картину, а сегодня жарко, и я много пью, а я поел много соленого, поэтому я тоже много пью. Но вот, если у вас в семье есть больные с сахарным диабетом, если у вас избыточный вес, если у вас больная поджелудочная у вас стенокардия или гипертония, то больная печень, то это как раз показание к тому, чтобы раз в год обязательно проверить свой сахар крови. И человек, который просто заботится о своем здоровье, после 45 лет, должен это раз в год да? проверять сахар крови. И тогда Выявление этого заболевания, именно сахарного диабета на более ранних стадиях, ведет к тому, что качество жизни не страдает. А если и страдает, то это на отдаленные этапы. Потому что не существует такого, чтобы человек пришел, начал что-то принимать, и все. Все нейтрализовалось. Нет нейтрализаторов того сахара который накопился в нервных окончаниях, в сосудах, ведь он отложился. И уже ничем, никакими препаратами его не вымоешь. Угу. Как наши пациенты иногда говорят, я прокапаюсь, промою сосуды. Но не существует ёршиков для промывки сосудов. Не существует жидкости, которая вымоет этот сахар. А если это накопилось, то это навсегда это память в организме, и даже потом при нормализации сахаров это запускает вот те процессы, о которых вы говорили. Наталья Юрьевна, ну вот скажите, мы живем в 21 веке, да, сегодня в каждой семье есть телевизор, ну, может быть, не в каждой семье есть интернет. Если раньше мы полагали на допустим, на первичную какую-то просвет работу, когда фельдшера на своих фельдшерских пунктах должны были выпускать санитарные бюллетни. Кстати, и сегодня это все остается в силе. Но сегодня действительно такой поток информации. Но вот почему же все-таки наше население, вот это не только касается сахарного диабета, почему же они вот действительно не примеряют по отношению к себе, что это действительно может быть с ними? зная, что в роду кто-то страдал этим, ну подумайте о том, что эта чаша может не минуть именно вас, и не забейте тревогу в свое время. Просто вообще поразительно. Ну, сегодня говорить о какой-то санитарно-генической безграмотности, ну просто преступно. Э, при доступности такой информации. Да взять тоже рекламу, которая на каждом шагу, в общем, начиная от зубной пасты, кончая порошками, все время напоминает о том, что, в общем-то, нужно иногда все-таки обратиться Понимаете, к врачу да, и обратить на себя. Я уж не говорю о том, что нужно изучать свою родословную и помнить, чем страдали ваши предки. Это, в первую очередь, даже не голословные вещи, мы же все-таки как бы анамнезом занимаемся, да, и обязательно спрашиваем у больного пациента, что предшествовало этому, кто у вас в роду страдал тем или иным. Теперь, что касается, вы говорите, вот обращаются, не обращаются, нужен контроль э, сахара. Вот скажите на современном этапе это поставить диагноз сахарный диабет это сложно или это доступно на всех уровнях, э, на всех звеньях нашей медицинской отрасли? Доступнее, чем поставить диагноз сахарного диабета, наверное, нет ни, ничего другого. То есть диагноз сахарного диабета бесспорно ставится по анализу крови. Сделать анализ крови на сахар может любая лаборатория, которая есть в лечебных учреждениях. Да, пусть в лечебное учреждение обратиться сложно, нужно получить направление, нужно выстоять в очередь. Но сейчас огромная сеть частных таких медицинских центров, большая сеть частных лабораторий. Их в городе довольно большое количество, которые позволяют быстро. Без особых проблем, да, это платно будет в этой лаборатории, но это позволит очень быстро вам сориентироваться ну, не только в сахаре крови, но и в своих липидах. Сейчас все больше поднимается вопрос о том, что пациенты старше 45 должны определять и сахар крови, и свое давление, и уровень липидов, потому что мы говорим о качестве жизни, о продлении сроков жизни человека, причем продлении активной жизни, а не пассивной быть обузой своим родственникам. – То есть, другими словами, будем так говорить, ну, вы сейчас сказали в отношении городского населения, но мне кажется, что и в районных поликлиниках уже во такой всех, анализ святой. – Во всех районных все поликлиниках делается, выполняется, да? да, частных лабораторий есть далеко не во всех районах, угу. но если обратиться ну, в районную а поликлинику, абсолютно все… И даже некоторые амбулатории имеют глюкометры, которые позволяют проверить сахар крови. Ну, и тем более, раньше, в общем, существовало такое, раз человек переступил поликлинику, и он стал называться пациентом, как это принято у нас говорить, что в обязательном порядке нужно пройти, особенно та категория, о которой вы, в общем-то, сказали, должны сделать анализ крови. Именно для того, чтобы, в общем-то, ориентироваться по жизни и так далее, как им дальше себя вести и куда дальше обращаться. Вот вы поставили диагноз, назначили заместительную терапию, а здесь при сахарном диабете действительно заместительная терапия, инсулина терапия, или на первых порах там вы даете диета терапия, да, -терапия какие-то. Вот как осуществляется все-таки, вы помните, была программа, она закончилась уже, да, сахарный диабет, государственная программа, и все-таки мы же как бы не отступили от этого, мы все равно продолжаем работать в этом же направлении. То есть и раннее выявление, и назначение лечения и так далее. Вот как на сегодняшний день обстоят дела, чтобы мы все-таки сейчас говорим в том аспекте, как задана наша тема, чтобы улучшить качество жизни. Как она реализуется на сегодняшний день? Какие способы существуют? Вот. Вот, допустим, начнем, допустим начнем с нашего эндоцентра, который является и методическим центром для области и так далее. Наш эндокринологический центр был создан еще в 1989 году Галина Николаевна Стадниченко. Она вложила душу, очень много сил в это создание эндокринологического центра, и направленность ее была именно на поликлиническое звено. Много изменений произошло с тех пор. Вот в 1997 году наше правительство Украины было инициировано программа ⁇ Сахарный диабет а ⁇ Благодаря этой программе были школы самоконтроля, школы для больных с сахарным диабетом, как мы их еще называем. Они получили уже такую легализацию, скажем так. То есть, если это изначально была инициатива думающих продвинутых эндокринологов, то потом это уже было внедрено в, такую, в обязательную программу обучения. Потому что любой пациент с сахарным диабетом, вообще заболевание с сахарным диабетом сравнивая с управлением автомобилем на трассе, на большой скорости. То есть как ехать, человек знает правила, и он должен их выполнять. Вот так и болезнь сахарный диабет, нужно знать правила которые выполняются при этом заболевании, нужно соблюдать диету, принимать определенные препараты, выполнять определенные физические нагрузки, контролировать вовремя свои показатели, ну вот, и будет э э все в порядке. Все эти рекомендации именно и дает вот. школа, ди школа диабета? Да, диабета. обучает, как угу. правильно питаться, как правильно следить за ногами, за гигиеной тела, как правильно контролировать свой уровень сахара, когда, как менять прием своих препаратов или дозу инсулина. Это как раз те цели, и именно еще психологическая подготовка больных это то, что требуется, те цели, которые ставятся перед школой диабета. Школа диабета у нас есть в нашем эндокринологическом центре областной больницы, в первой городской больнице, где собрано основное количество больных с сахарным диабетом, потому что стационарное отделение и поликлинический прием. А также есть в городе Южноукраинский и в детской областной больнице. Также открыты кабинеты диабетической стопы. Это тоже по программе... Вот сейчас как раз на экране у нас фрагмент именно работы кабинета диабетической стопы. Вот скажите, значимость этой процедуры для диабетиков? Это процедура профилактическая. То есть мы готовим ноги, мы убираем гиперкератозы, мы убираем натоптыши, еще по-другому их можно назвать, для того, чтобы в этом месте под грубой кожей не образовалась потом рана. То есть эта процедура не убирает раны, она не может заменить хирурга, когда уже существует осложнение диабета, существует синдром диабетической стопы, есть трофическая язва на стопах. А вот подготовить, убрать, способствовать заживлению трещины, чтобы в этом месте потом не образовалась язва. То есть профилактика, профилактическая работа. Вот на это направлен наш кабинет диабетической стопы, который работает, как вы видите, у нас в больнице. И такой же кабинет работает в первой городской больнице. То есть благодаря этому пациенты, которые обращаются в эти кабинеты, городские жители в городскую больницу. Наши жители из районов в областную больницу получают профилактическую помощь. И также программой «Сахарный диабет» было предусмотрено еще обеспечение инсулином. У нас все пациенты с сахарным диабетом на инсулинотерапии получают инсулин бесплатно. Тот инсулин, который им был подобран в стационарном отделении. Кроме вот того, сейчас на, на экране вот как раз мы заговорили об инсулине. Понятное дело, пациенты все знают, особенно если это детский контингент, что это связано с определенными проблемами введения, да, подача это сама. И вот сейчас как раз э, на экране э, работа с инсулиновой помпой. Вот несколько слов скажите э, именно об этом, ну, может быть, я бы так сказал, современном достижении в лечении все-таки сахарного диета, которое прямым образом влияет на качество жизни. Инсулинотерапия очень быстро прогрессирует, меняется. Еще совсем недавно мы пользовались свиными инсулинами. Потом были инсулины 40-й концентрации, то есть в 1 мл 40 единиц. Эти инсулины создавали какой-то дискомфорт при введении. Потом инсулины стали более современные. Появились более новые формы, которые беспиковые инсулины, которые не дают повышения концентрации, работают равномерно, более четко в организме. И вот последний этап это то, что у нас нового это инсулиновые помпы. В мире широко они используются, у нас останавливает внедрение этой методики. Это стоимость помпы, потому что пациенты э, приобретают ее самостоятельно. Деньги а, деньги. Довольно дорого, к сожалению, стоят расходники, но к помпе должна прикладываться умная голова. Помпа это очень удобно. Катетер устанавливается под кожу, не требуется ежедневных инъекций, uh -huh. а, нажимается кнопочка и вводится инсулин. Но когда нажать кнопочку, сколько инсулина направить, uh -huh. как перенастроить помпу, это... То, что человек должен знать, опять это школа диабета, это многочасовые занятия с этим пациентом, mm -hmm. потому что пациента не будет рядом врача, он должен знать сам. Он должен знать, как установить настройки, когда вовремя проверить сахар крови. То есть это многократная проверка сахара крови в течение дня. То есть помпа ⁇ это не решение проблем человека, что установил помпу на бок и ни о чем не думаешь. Нет. Мы всегда говорим, что если у пациента не работает поджелудочная железа, у него должна хорошо работать голова. И тогда у него будет все в порядке. Он будет думать, когда изменить дозу, когда проверить свой сахар в крови, и у него будет все замечательно. Ясно. Ну вот опять же, все время будем вращаться вокруг одной и той же темы. Вот в плане, вы сказали, что это не решение проблемы, но это все-таки вли, влияет вот, помощь, на качество да. жизни. Так да, же. Потому что это более тонкая балансировка ведения инсулина. Мы не можем, когда человек колет 3-4 раза в день, мы вводим определенное количество инсулина, а помпа вводит. Пусть тоже количество в сумме, угу. но вводит постоянно. постоянно то есть да, делаются да? настройки угу. на постоянное введение, а человек задает, когда нужно быстрое поступление на момент еды. Угу. Даже скорость поступления, этот инсулин поступит за час, за два часа или за три часа, даже это может задаваться помпой, одно и то же количество. Угу. То есть это более приближенное к тому, как работает наша здоровая поджелудочная железа. Угу. Мы имитируем ее. Но ну, прогресс двигается. Да, возможно, но... что это будет еще более новое, что вообще... Нет, не Наталья, делали... Ирина, ну согласитесь сами, что это настолько развязывает руки самому пациенту, что он все-таки может ехать в поезде и не беспокоиться, что вот он доставит кому-то дискомфорт от того, что вот он сейчас будет делать уколы, да, там ну, себе и, и так гигиены, далее. Конечно, да, да, да. Это... И что это все-таки удобство. И он не, не очень-то привязан. Ну вот э, мы еще не столкнулись или не освещали, а мне бы очень хотелось, вы знаете, я человек заинтересованы в этом плане, в отношении пневмомассажей для больных. Мы все-таки вскользь сказали о том, что сахарный диабет характеризуется и чреват своими осложнениями. Одними из такими осложнениями являются все-таки ангиопатии всевозможные, да, и нарушение микроциркуляции нижних конечностей и так далее. И вот одной из таких процедур является все-таки это пневмомассаж, который настолько облегчает, в общем-то, ситуацию для этих больных, Больных, и создает какую-то профилактическую направленность для прогрессирования, чтобы не прогрессировало заболевание. И в нашей больнице такой кабинет существует. Он, кстати, рядом с э, кабинетом да, диабетическая стопа. И больные с удовольствием его посещают, потому что это дает возможность. Ну, э, наши операторы должны этот фрагментик включить, пока не включают. Вот. И мы, к сожалению, что мы не можем очень широко использовать это для наших пациентов, потому что, опять же, финансовые возможности приобретения нескольких таких аппаратов, они бы, конечно, дали возможность этим больным, в общем-то, такую профилактическую направленность осуществить. Правда, в как в бывшей водолечебнице, или как она называется. Больни... Больница восстановительного восстановительного лечения. лечения. У них есть эта аппаратура, но как мы сегодня это понимаем, что это платная процедура, но, в общем-то, это рекомендовано, потому что она эффективна. Хотелось бы, чтобы больные все-таки понимали, что лучше сделать профилактическое, да, вот какое-то мероприятие для того, чтобы избежать в последующем каких-то грозных осложнений. Ну и безусловно же, то, о чем вы сказали, что эту функцию вот обучения, это очень важный же момент, потому что Больные часто пренебрегают, в общем-то, или забывают рекомендацию, но вы ведь даете им памятки в плане питания, в плане того, какие продукты им более показаны, каких нужно избегать и так далее, чтобы все-таки не было осложнений. И давайте, поскольку время уже, так я понимаю, перевалило за экватор, поэтому мне хотелось бы сказать вот о чем, чтобы вы... Все-таки давайте, чтобы не оставлять, я ведь сказал, что в каждой ситуации есть выход, есть альтернатива. И поэтому давайте все-таки о прогнозе сегодня поговорим. Вот на сегодняшний день помпа. Что будет дальше, мы еще не знаем. Но все-таки какую-то надежду для больных с диабетом мы должны оставить. Сахарный диабет все-таки... Это заболевание, которое прогрессирование очень зависит от пациента. То есть это то, чем можно управлять. Если человек берет его в свои руки, он контролирует, он в содружестве с врачом как-то руководит им, то я думаю, что возможно предотвратить очень серьезные осложнения. Раньше продолжительность жизни больных с сахарным диабетом, особенно первого типа, была совершенно небольшая. У нас сейчас пациенты с первым типом диабета, которые с детства на инсулинотерапии рожают детей, доживают до своих внуков. У нас есть пациенты со стажем 50 лет с первым типом диабета. То есть я считаю, что это очень большое достижение современной медицины. И наука не стоит на месте, все двигается вперед. Сейчас есть, ведется речь о том, что новые инсулины будут внедряться, которые действуют 2-3 дня. То есть это уже будут не ежедневные инъекции. Мы показали, что существует помпы. Да, это пока доступно не всем, но это на сегодняшний день. Совсем недавно для нас какие-то приборы бытовые были совершенно да. редкостью. мобильный телефон – это Тем было что-то совершенно нереальное. Но вот все быстро меняется, прогресс двигается. Поэтому нужно помнить только об одном, что сахар крови – это то, что есть сегодня. И это то, что предопределяет, что будет в будущем. То есть контроль за этим показателем, сможет предотвратить нарастание осложнений диабета, и это как раз определит качество жизни. То есть не будет тяжелых осложнений, человек будет болеть диабетом, но он будет соблюдать правила, и хроническое заболевание, которое не испортит ему жизнь, он просто приспособится свою жизнь, свой диабет к своей жизни, скажем mm. так будет правильно. Ну, из вашего рассказа, из ваших рекомендаций я понял, что особого большого перечня именно поведенческой тактики пациента не нужно, да, вот то, о чем вы сказали, при наличии уже при наличии симптомов нужно руководствоваться теми рекомендациями, которые им дает специалист. Да. Ну, что там говорить, если мы сказали сегодня, что помпа, да, дорогостоящие удовольствия и так далее, и тому подобное. Ну, многие обходятся пока, слава Богу, без Петр этого. Петрович, дело в том, что у нас в Николаевской области 32 тысячи пациентов имеют сахарный диабет. И только 5 тысяч на инсулинотерапии, mm -hmm. а большинство пациентов на да, диетотерапии, небольшое количество сахароснижающих препаратов. Mm -hmm. Но вот соблюдение самое дешевое и самое эффективное является соблюдение диеты, правильный образ жизни, отказ от вредных привычек и физические нагрузки 30 минут в день ежедневно, не раз в неделю, а ежедневно. И вот уже это ведет к тому, что сахар в крови снижается, и качество жизни не будет страдать. Ну что ж, уважаемые телезрители, подводя итоги нашей программы, я хочу сказать, что качество жизни при любом хроническом заболевании, а сегодня речь шла о сахарном диабете, все-таки зависит не только от врача, который дает вам советы, но и от нас с вами, от самих, если мы будем в согласии с рекомендациями все выполнять, значит, ваше качество жизни будет все-таки обеспечено. И сегодня для этого есть все условия, чтобы это качество поддерживалось. Ну что ж, мы на этом не заканчиваем э, рассказ о проблемах, связанных с хроническими заболеваниями. Смотрите нас и в дальнейшем. Я хочу поблагодарить Наталью Юрьевну за... Э, участие в нашей программе, а вам пожелать только крепкого здоровья и, естественно, хорошего качества жизни. До свидания.